Мама, О. я пішов в парк. В парк культури і відпочинку? В парк юрського періоду. Буду собі красиву тілочку серед динозаврів вискати. На, це тобі. Обично, що-то безполізне і дешеве ти дариш і на день Дніпро, і на Новий Год. Що це таке? Презерватив? Це щоб ти вдома всяку гадость не заносив. А булавка? Це... Щоб тебе не згласно! Так, мама, ще одна така подколка, я дзвоню в ясно? Дорогу, молодим і сексуальним. <рес> Привіт, Віталій. Привіт. Ми з тобою як два магніти. Чувствуєш притяжені. Ні. Значить, просто повернись до мене другою стороною. – Ну що такої? Це ж обична фізіка. Хоча між нами визникла точна хімія. <звук> Где ты? Так, извините, мы с вами так опаздываем. А вы кто? Привет. А можно с тобой? Ну. Меня зовут Виталика, тебе как? Может, Маруся там, Тина, что, ну, мы же ты на поле выросла. Настя меня зовут. Настинька. Настя. Да я что ты тут робишь? Да вот с подругой собирались ехать в Каменец Подольский, а ее нет, трубку не берет. Опаздывает, видно. Так, так мы же я с тобой поеду. Ну, поехали, не пропадать же билеты. я надеюсь, мы поедем автобусом. Ну да. Не, ну просто у нас такие дороги, что его будет обязательно трясти. Поэтому мы будем на что посмотреть. Сумочку бери. Ибудан, а наскока вот это можно втыкать на лавочке, а? Давай на экскурсию поедем. А що мені я екскурсія? Мені же інтернет. Я можу в любую фотку подивитися, я можу в любой город зайти в Вікіпедію почитать про нього. Може ми там парнішок якихось зустрітим. Та що мені париться затривідувати землі к твоїм парнішкам? Мені же інтернет. Я можу з любым парнішею по сайту знакомств познайомитися. Трексірсія на халяву. Эх, ну вот мы и приехали. Это тот самый знаменитый кабинет в Подольский замок. Класс! Ну, почти я у наших депутатов. Так, а ну, сфотографируй меня на фоне замка. А, давай. Сейчас... Так. Сейчас... Да тут... А, усю, повер. Так. Раздевайся. В смысле? Не, ну ты ж хочешь, чтобы на фотографии дивилась на тебе, а не на замок. Ну ладно, ладно. Поставь ладошку, типа замок у тебя на ладошке. Потом в фотошопе дорисуешь пирамиды и скажешь, что ловити. Что ты смеешься? Я так полмира объездил. Да. Виталик, фотографируй, чтобы было видно достопримечательность. Достопримечательности, что ты сразу не сказала? В этой тюрьме неоднократно был заточен Устим Кармалюк. После побега он стал предводителем крестьянского восстания и по праву может считаться украинским Робин Гудом. А я знаю, кто такой украинский Робин Гуд. Да, это тот, кто забирает у богатых, надкусывает и отдает бедным. Настя, Я давно тобі хотів сказати, напомниш мені, щоб я от отколупав один із камней і додому забрав двір в під'їзді підбирати. Взагалі, звісно, могли б обої спочатку поклеїти, а потім вже людям все це показувати. І взагалі, постійно ці дірки, що за сто років не було пластикові окна поставити. Віталік, це не дірки, це бойниці, щоб від врагів відстрілюватися. А, получается, вот сюда можно презервативы с водой по врагам кидать. Не, ну не говоря, сейчас смола, конечно, но тоже прикольно. Напомнишь, да, мы не супер. А сейчас мы находимся в восточной башне крепости. Обратите внимание, из окна виден знаменитый стол согласия. А то, подождите. У вас есть кровать, согласен. Ну, потому что нам с Настей уже дуже надо. В истории Каменца Подольского было очень много темных пятен. А я знаю, что в истории Каменца было одно светлое и кучерявое пятно. Это когда родился Аркадий Купник. Ну, он потом перед ЗАГСом свой паспорт съел. Смотри, это долговая яма. Сюда бросали тех, кто не платил налоги. М да. Сейчас такие налоги, что сюда надо бросать тех, кто их придумал. Не хочешь монетку бросить? Куда, чтобы вернуться в долговую яму? Ты что, пушка, класс, капец, ну что за люди? Класс! Настя, э, можно я тебя поцелую? Виталик, ты, конечно, парень интересный, но для первого поцелуя надо красивое место. Ну, ведь тюлочки странные, хиба важно де. Ведь все равно, когда целуетесь, глаза закрываете. Ну, подожди, не торопись. Ведь предвкушение первого поцелуя, оно намного ярче, чем сам поцелуй. Капец! Я этим предвкушением Тридцать лет уже занимаюсь. Настя! Иди сюда. Да быстрее. Ты высекай красивое место, да? Давай уже поцелуемся. Подожди, мне надо отлучиться. Капец, ну красивое же место. Ну что такое опять? Привет. Привет. Ой, Юлия, Привет. ты куда так нарядилась, а? Еду в Каменец-Подольский. Там високий мост в Україні. Буду з нього пригати з резинкою. Бомжампинг називається. Будеш пригати з моста. А скільки ти Ну Десь 100 кілограмів з хвостиком. Ти як будеш прыгать, підійшли страхової агенства в жис застраховувати. Ну, от скуку можна тебе ждать? Де ти ходиш? Я нас пудрила. Ти по-бульшому пудрила чи по маленькому? Да шутка, шутка. Все, красиве місце вже закончилось. Пішли. Ого. Вот это выстрел. Ты где так научился стрелять? Это у меня мамы. Мама тоже метко стреляет? Нет, просто она сказала, что если я еще раз не попаду в унитаз, я прибег. Пришлось стать метким. Ну давай же, стреляй, давай. О, о, класс. Ай, Ой, ты что, не бачишь, куда ты стреляешь? Так а не надо было крутиться. Так я тебя вызываю на бой. Хорошо, до встречи на ресталище. Де, де Площадка такая для поединка. Правильно сказать, на ресталище, ясно? А це ти така крута сунеш! А це у камінці Подольська у крепості рок-фестиваль! І це я на нього су. То ти там весь рок-фестиваль у замку спортієш! Чого це? Бо ти як з'явишся там, така древня, то тебе всі приймуть за приведення старого замку, покидають гітари, путі камінку. Дами і господа! Приглашаю вас на финальную битву нашего турнира. Ну, тяжело тебе, нож, ну, наверное, килограмм 20 весит. Да нормально, ты что? Меня мама, когда зимой одевает, то все 50 килограммов получается. А? <режит> Слушай, может, мне не поменять этот меч деревянный? Я просто во дворе деревянным привык драться. Ну ладно, короче, я и так его сейчас спорю как Валера Тараньку. Дамы и господа, Начинаем финальный бой. А давай сразу договоримся, что делимся до первой крови, ну или пока что с ней Готовься, сейчас я тебя уделаю. Что? Забрала, закрой. Ты, что ты делаешь! Ты песком в глаза бросаете! Ты что, страх потерял, тихо Виталик, ты такой отважный! На, добей Шутка, шутка. Ты такой смелый. Это все потому, что ты ти... моя дама сердца. И всю победу я посвящаю тебе. Знаешь, теперь я готова с тобой поцеловаться. И не только. Да, да, побежали быстрее в замок, в тайную комнату. Какая тайная комната? Там темно и страшно. Давно вижу В доме с собой здесь презервативы, всякие светятся в темноте. Гонец принес плохую весть: на переезде Панду поездом сбила. Панду? Только вчера и новые доспехи сделал. Опять придется Кузнецу умять выравнивать. Класс! А что это за скрип? А, а это, это мои доспехи. Ниже пояса, гнутся уже изнутри. Раздевайся. Ты скоро? Слухай. А у тебе случайно болгарки нема? Ну, или хотя бы лапинника. Так, все понятно. Это на, на Настя, на Настя, стой! Я ради чего? Сука, чего зубами разорву? все, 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 все. Рицарем а біч свой витяжуть не смог. Побувавши в камянець подольському я поняв, що всі тюлочки, вони як неприступні крепості. а так уже хочеться осадити який-небудь замок. Лена, если будешь приставать, познакомишься не со мной, а с моим папой. О, так ты по папикам, тогда я тебя тоже можно познакомить с моим папой. Шикарный мужчина, космонавт и то-то, ту тут у -ту да. Три в одном, несу, голову не мій тішу. А було б прикольно, папа проти перхоті. Так, мама, я не поняв, а де папа? Він же обіцяв вернутися. Віталік, він шо Карлсон обіщав? Мені колись теж він сказав, просто пойдем, подивимся телевізор і поп'єм кофе. І шо? А получився ты. Так что, если ты будешь приглашен, то разве что на его похороны. И вообще, у тебя есть мама. Здравствуй, Виталик. Привет! Вот, решил переехать к вам. Взял только самое необходимое. А чуть позже перевезем все остальное. Ну молодец! зачем нам такая великая вилка, не понимаю, О, да, новая сидушка на унитаз пригодится. Молодец. Валера, ты что, решив с нами остаться? Я подумал, что ребенку нужен отец. Виталик, я научу тебя делать рогатки, ставить ловушки на кошек, надувать жаб и петь как тот-то кутуньо ты Было бы неплохо. А давайте пообедаем. Вот всей семьей, а то я такой голодный, Да. Валера, вообще-то я обед приготовила, только на двоих. Так подожди, ты что, с нами обедать не будешь? сникерсны. <свистак> ну вот другое дело. А то ты когда голодная, ты сама не своя. Поели, а теперь десерт. <свистак> понять чего цевин любит так это десерт мариночка а можно и мне десерт только вот на два размерчика побольше как у тебя валера ты думаешь раз приехал и я сразу вся твоя я разрешила тебе остаться только потому, что ребенок очень спрашивала тебе. Перед тем, как получить десерт, ты должен пройти испытательный срок, и я сама решу, достоин ты всего этого или нет. Так, так я готов, Марина. Виталий, помоги переехать. Ты что, думаешь, у меня на этим занятии? А чем ты будешь заниматься? Ладно, поехали. Такое десерты. Ага. О, Виталик, вот, вот этот дом, в котором я прожил все эти 30 лет. Я сюда все эти годы водил телочек, делал все, что хотел. Ну, теперь все это заканчивается. Я переезжаю к твоей маме. Все не поздно передумать. Давай будем сидеть тут вместе, делать, что хотим и выдать сюда телочек. Нет, Виталик, только сейчас я понял, что для меня значит семья. Понятно. Нагулявся. Виталик, заходи. Так. О. Вот. Вот это все, Виталик, нам надо перевести. Ну и надо тихо. Как? Вот когда ты вырастешь, женишься, это все будет твоим. Сишь приставка. Вот видишь, когда вырастешь, хорошо себя будешь вести, я тебе ее подарю. Класс. Папа, отдавай лупанем один заезд на машинку. Да нет, Виталик, нам надо собираться. Это все собирать, перевод. Да ну один раз. Один раз. Да. <смех> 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 Ой, боже мой, Евгений, что это такое? О, да, та сосед переезжает. Серьезно? Ну, а, а куда? Ну, пока сюда, потом поглядим. А чего? Да храпел собака. <laughs> Ты знаешь, вы мне тоже никуда не нравився. Что ты? Ах, ты садистка! Италия опять победила. Давай еще раз. Я хочу отыграться. Давай. Папа, ну сколько можно уже? Давай Мам. уже собираться мама уже волнуется наверняка. Все-таки три дня назад ушли. Виталик, у меня не было дома 30 лет, и она не волновалась. Так что, давай, я хочу отыграться, давай. Я просто на три дня никогда не уходил из дома. Мама точно переживает. Виталик, ты чего переживаешь, а? Она знает, что ты со мной. Что с тобой может произойти? Давай, давай, я хочу отыграться, я тебе говорю. По я три дня уже не был в парке и не цеплял тюлочек. Ладно давай собираться. Давай, ты вынос мебель, а я пишу договариваться за транспорт. Так. Пошел уже? Да. Ну иди. Я уже иду. Ну хорошо, и я уж сейчас. Да, иди договаривайся. Так, я уже иду. Ну хорошо, и я уж сейчас. Тумбочку уже занес. понял. Виталик, а где транспорт? Я ж тебе деньги на машину давал. Да ну что такое? Я проголодался, купил себе мороженое. И как мы поедем? Это же медленно. Зато бесплатно. Давай грузи. Потому что сейчас вернется хозяин и будет не бесплатно а Так, через 300 метров поверните направо. Это кому сказал? Соби. Ну, у меня же внутри встроенный GPS-навигатор. Виталий, а ты зачем телевизор соседский взял, а? Соседский? Ну да. Соседский? Ну. Ну, ладно, произошла досадная ошибка, зато в хозяйстве пригодится. В каком хозяйстве, Виталик? Он же чужой. <звы> ну, а что? Вот мы будем с тобой смотреть футбол, да. и когда наши будут проигрывать, мы его выкинем с балкона. А согласись, чужой телевизор приятнее выкидывать, чем свой. <свы> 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 что? Я не понял, а в чем причина установки? А по той причине, что передвигаться на телеге с лошадью по центру города запрещено. То есть по селу на лексусе можно, а по центру города на телеге нельзя. Скажите, а может мы как-то по-другому решим этот вопрос? А? Ну что ж, попробуем решить. Капец. що ми йому віддали телевізор. Тепер, коли наші будуть проігрувати, не буде щось полковники. Надо було йому віддати старий костюм і сум защитить. Костюми хімзащити хім з противогазами, то нормальний офіцій. Вони нам ще самим пригодяться. Ну, а він що? Так? Да, а вона, а вона. Да ты шо? А. Дальше. Ну. Ага. <свят> ща, ага, ща. <свят> <свят> Виталик, по-моему, это была не очень хорошая идея. <свят> а по-моему, когда Соники приходят в все всегда в гости. <свят> Богдановна. А можна я до тебе временно переїду? Ой, він. От як тобі не стидно? Узнали, що в мене молодий любовник приїхав, так зразу до мене, щоб на шару поучаствувати, да? Та ти що? Я у подруг любимих ніколи не відбиваю. Просто, розумієш, от так в місті воно веселіше, тепліше, радісніше. Ну, ладно, Євгенію, на раз такі діла, так і бить я я тебя, я тебя у себя в кладовке Вместе с тараканом будет веселее и тебе, и тараканам. И і Мама. нема. Валера, Віталік, ще раз так мене напугаєте, я вашим словникам хоботки поотрізаю. А давайте ложиться спать. Да, да, да. Чур, папа, со мной. Вообще-то у меня были другие планы. Шу? Я тебе перед сном показать всех своих солдатиков, значки и марки. Но если тубиться не интересно, рыбы все Вот зачем ты обидел детену? Он так обрадовался, что приехал папа, а ты вот так вот бессовестно, ты людина. Я думал, что мы как бы сегодня ночью займемся воссоединением семьи. Мы же так давно не виделись. И не мечтай. Я з тобою восейняться не собираюсь. І напоминаю, що ти знаходишся на срокі. сроке, бо мною ти спать точно не буду. Віталік, Віталік. Що таке? слушай, я тут подумав. Я, мабуть, буду спать з тобою. На полу. Папа, это пол. Это взлетная полоса для самолетиков. А на взлетной полосе спать нельзя. Вдруг приземлится грузовой самолет с телочками. Что тогда? Нет, извини. Так а где же мне лечь? Ну, откуда я знаю? Спи, стоя. Только в коридоре там. понял, вы поехали по центру города со своей телегой, потому что на переезде банду сбил поезд. Так. А, так вы еще и пьяная. А ну марш на штрафплощадочку. У нас там и банды, и олени, и бегемоты. Валера, ты на испытательном сроке. Да я же люблю тебя, Марина. Вот только не надо вот это вот. Марина, мне холодно. Пусти меня. Ладно, иди. Только не приставать. Марина. Так, по тебе Куда ты лезешь? Вера. Надо. Ты на процессе. Так, а хорошо, хорошо. Хорошо. Мама. Я хочу писать. Виталичек, я сейчас пойду свет включу в туалете. А что вы тут делаете? Можно я обидеть? Конечно, можно, сыночка, да. Папа, а ты рад, что приехал? Очень. я. Виталь, а давай местами поменяемся. Я лягу возле мамы, а ты с краю. <звук> ты бы испытательный срок. Моя радість! Ну, знаєте, я дуже рад, що до мене приїхав папа. Mm. Тепер я буду ждать, коли до мене приїде яка-небудь точка.